Всем большой привет, с вами Ирина Дрим, и сегодня я распаковываю новую одежду с сайта Shein, и это видео даже можно назвать аутфиты Back to School. По сути, всю одежду, которую я вам сегодня покажу, вы можете комбинировать между собой, но я покажу некоторые сочетания, которые мне нравятся больше всего. То есть после обзора каждой вещички вы будете сразу видеть какие-то мои аутфиты. Конечно, в Дубае сейчас жарко, и во многих вещах я еще не могу походить, но я также заказала юбочки и некоторые аксессуары, которые спокойно уже могу надевать. Я, в принципе, очень сильно люблю такой официальный стиль, минималистичный. Я полюбила его уже после школы, к сожалению. И рубашка белая, к примеру, это одна из самых носибельных вещей в моем гардеробе. Когда я собирала вещи и выбирала аутфиты, я настолько увлеклась, что даже не заметила, что вещей набрала примерно на 3 видео. Поэтому ждите еще несколько частей и, конечно, подписывайтесь на канал, чтобы их не пропустить. Ну, вы поняли, насколько сильно я люблю рубашки, что даже купила такой имитирующий слой рубашечный. Это верхушка, как видите, просто воротничок, который вы можете надеть. Здесь даже есть вот такие классные резинки. Это отлично, тогда не будет весь этот элемент как-то сползать и съеживаться. Просто замечательно такую штучечку, обманку надевать под какой-то свитшот. Вообще, я жила в Краснодаре, и в сентябре всегда, абсолютно всегда мы еще носили какие-то платьишки, потому что и нам разрешали носить в школу их, белые, серые, любые, легкие, потому что безумно было жарко, не везде есть кондиционеры, но тогда не везде были. И, собственно, если бы у меня раньше была такая обманка, это было бы просто здорово, можно было под черную, например, футболку надевать вот такой вот прикольный элемент. Также можно надевать этот элемент под черный лонгслив. И да, нам тоже разрешали так ходить. И с появлением раздела Daisy я уже не могу переключиться на другие разделы. Я всегда попадаю туда, потому что одежда с подразделения Daisy нравится мне больше всего по эстетике, по вот этому корейскому минималистичному стилю, где нет очень много принтов. Раньше я любила всегда Модф и там заказывала, но сейчас переключилась на Daisy, поэтому не удивляйтесь, я просто действительно очень сильно люблю. Я заказала лонгслив в размере XL. Единственный, да, момент, там немного маломерят одежда. Я, в принципе, люблю, чтобы одежда сидела вот так свободно, как сейчас на мне рубашка и жилетка. И нам разрешали в школу носить, допустим, черные лонгсливы, если под ним есть какая-то рубашка или что-то белое, то нам реально можно было ходить. Когда заходил типа какой-то зауч, мы могли снять эти лонгсливы и остаться в рубашках. Но да, если, конечно, надеть просто вот этот элемент, можно было просто сказать, например, что тебе очень холодно, и ты не можешь снять этот лонгслив сейчас. На этом лонгсливе есть прикольные разрезы на рукавах, и они, кстати, прошиты. Они не просто разрезанные, значит, у вас, возможно, прослужит лонгслив дольше. Он из хлопка, ткань достаточно такая легенькая, я думаю, в нем не запаришься. Мне он очень нравится, и он, кстати, кроп-топ. Я думаю, можно надевать его с высокой юбкой, с высокими брюками или с джинсами, если у вас джинсы разрешены. Вообще, в принципе, в моем университете джинсы были разрешены, вообще можно было выходить во всем, чем угодно, но, конечно, приветствовалось, если ты ходишь в более-менее каком-то выдержанном стиле. И если в университете я уже начала понимать вот этот весь школьный американский стиль и начала ценить это, то в школе мы реально это вообще не понимали, мы не видели этого, в интернете не было так много популяризировано вот этих картинок, мы абсолютно не ценили то, в чем могли бы одеваться, хотя, ладно, мы особо не могли одеваться, потому что в основном мы это делали на рынке. Привет всем школьникам из 2009-го. И сейчас с таким огромным выбором, я считаю, что просто грех не соблюдать дресс-код, лучше его соблюдать и делать это максимально стильно. Например, вот этот свитшот, он тоненький, здесь внутри типа рубашка, написано Лос-Анджелес, Калифорния, просто супер такая американщина, мне безумно нравится он, здесь классная резинка, внутри он
мягкий, приятный. Ну, знаете, ну да, действительно мягкая ткань, ничего не колется, прямо замечательно. Я заказала в размере L, чтобы сидел оверсайзно. Мне он очень нравится. Его я ждала больше всего, и мне кажется, он будет офигенно смотреться с юбкой. Я обожаю вот такие короткие юбки-шорты. Раньше таких у нас не было. Я помню, как в 2000-х, как раз таки вот 2009-м, только появились в ВК-магазины некоторые, и там люди продавали вещи, которые заказывали с Таобао или провозили из Китая. И только в 2014-м я увидела, что кофту, которую я заказала в таком магазине, за 5000 рублей, она стоит, оказывается, 400 рублей на этом Алиэкспресс. Эту юбку я взяла на Алиэкспресс. Это самая лучшая юбка вот подобного рода. И сейчас мы откроем такую же юбку с Модф. Модф — это премиум серия на Shein. И здесь вот в такой бумажке все приходит. Ну, что я хочу сказать, юбка достойная, она идентична той моей идеальной. Шортики здесь тканевые, очень сильно тянутся, такие стрейчевые. Я думаю, что здесь в составе хлопок и полиэстер, но я не уверена. Это Модф, и обычно у них все материалы натуральные. Верх юбки сделан из хлопка, это чувствуется. Я заказывала себе размер S. Внутри замочка еще сделан крючок на всякий случай. Ну и в целом все прошито, и складочки сделаны аккуратно. В университете у меня уже появилась возможность заказывать на Алиэкспресс, и я заказывала себе такие и носила их, потому что вот у нас был такой дресс-код, что нельзя было девочкам носить шорты. Я до сих пор не понимаю этого, почему можно носить юбки и нельзя шорты, но да, во многих университетах так. Поделитесь в комментариях, какую форму на данный момент можно носить вам в университете, в школе, может быть, в офисе, неважно. Следующее мое видео будет более немного расслабленным, чем это, в плане вещей. То есть я покажу какие-то интересные жилетки, которые я заказала, поэтому не пропускайте. А также подписывайтесь на мой инстаграм, чтобы наблюдать все эти образы, как я применяю эту одежду в жизни, не ходя в школу и в университет. Это рубашка, достаточно тоненькая. Я думала, что она будет плотнее. Рубашка, которая сейчас на мне, она прям очень плотная. Если вам нужна рубашка на осень и зиму, такая причем стоячая, то я тоже на нее оставлю ссылку в описании. Эту рубашку я заказала в размере S и на Shein Premium. На Shein Premium очень хорошие рубашки, они классно гладятся, очень быстро, и это мне как раз-таки в них нравится. Здесь спрятаны пуговицы, и это новая рубашка, такой у меня еще до этого не было. Здесь сзади есть две такие выточки, рукав не слишком длинный, и такую рубашку я буду по-любому носить сверху, накидывать и также надевать под какие-то жилетки, да и в принципе заправлять ее просто в брюки. Мне очень нравится, что она супер классическая, здесь нет рукавов, здесь нет каких-то лишних элементов, и это я прям очень ценю в ней. Кроме того, здесь есть дополнительная пуговица, если вдруг у вас какая-то отпадет. Это действительно одна из самых лучших рубашек, которую я заказывала. Помните видео с аксессуарами? Я недавно его совсем выпускала, я еще показывала там такую штучку специально для волос. Кстати, сегодня я накручивала волосы тоже на нее, но так уже на сухие, чисто перед видео сделать вот эту небольшую волну. И я заказала себе очки золотые и черные, вот такие, на металлической оправе. И эти очки не для зрения, а для защиты от синего света, от синего экрана телефона, смартфонов, телевизора. Они защищают глаза, и в принципе мне очень нравится, как они играют в стилизации. К примеру, сейчас, мне кажется, они идеально мне подходят под этот образ. И, если честно, они какие-то немножечко другие, они прям отдают синевой. Я не понимаю, почему вообще должно быть наоборот. Они реально отличаются от тех, которые я заказывала до этого. Почему я заказала себе, в принципе, еще одни очки? Потому что Максим у меня отжал мои черные. И теперь всегда сидит по вечерам и днем у компьютера в них. Я не против, он тоже защищает свои глаза, и это просто прекрасно. Тем более он выглядит так мило в них. Смотри, эти белые, да. А эти синие. По-моему, тоже вот синие надень. были. Вон где. О, может, эти желтые, а вот. эти синие. Ботаники. Ку-ку.
Ко всем очкам, которые вы покупаете на Shein, идет вот такой а-ля кожаный чехольчик. Удобно хранить и, в принципе, доставляются очки в целости и сохранности. И давайте перейдем дальше. Ой, давайте аксессуары еще распакуем. Я потому что очень сильно ждала вот такую цепь. Мне кажется, она идеально подходит под любые образы. Во-первых, потому что здесь 3 цепочки. Тоненькая, более толще и самая толстая. И заказывала я эти цепи в мужском отделе. На мое удивление, цепи в мужском отделе какие-то более качественные на вид. Они реально лучше. Во-первых, они не блестят противно, они какие-то более матовые, что ли. Мне очень нравятся все цепи, особенно вот самая длинная. У нее такие интересные звенья, я просто в шоке. Теперь это мои любимые цепочки однозначно. Мне кажется, они вообще идеально подойдут под каждый аутфит, который я сегодня вам показываю. Они просто лучшие. Я в шоке. Кольца, которые сегодня на мне, я тоже заказывала их на Shein. И я заказала еще одно популярное колечко. Возможно, вы видели уже, если вы интересуетесь модой, в рекомендациях в Инстаграме часто показывается вот такая картинка с колечком, вот этим на Pinterest тоже. И оно, в отличие от колечков, которые уже сегодня были на мне, оно регулируется, и это здорово. К примеру, вы можете надеть его абсолютно на любой пальчик, я думаю, кроме мизинчика. Оно классно смотрится, немного приплюснуто сверху и просто замечательное. Кстати, колечки, которые серебряные, уже были на мне, они не так сильно стираются. Я носила их уже много раз, причем серебряные не так сильно стираются, как золотые. Думаю, стоит покрыть их бесцветным лаком, и тогда они прослужат долго. Я думаю, что вы успеете сделать заказ к 1 сентября, потому что если вы заполните все данные, доставка с Shein порой занимает всего неделю. Но также вы можете заказать с других, конечно, сайтов себе что-то. К примеру, на ASOS я недавно поймала 25% кэшбэк и сэкономила просто обалдеть сколько денег. И поэтому ждите еще распаковку с ASOS. Правда, я не знаю, на каком канале лучше сделать эту распаковку, здесь или на втором канале. На этот раз мои друзья из Litshop сделали невероятное предложение, и теперь не нужно ограничиваться одним магазином. Кэшбэк будет доступен сразу в нескольких и везде горящий. Это Shein, L'Etoile, Adidas, Sephora и многие другие магазины. Вы можете купить товары сразу во многих магазинах и при этом сэкономить до 40% вместе с Lityshops. Это предложение будет действовать с 16 по 19 августа сразу в 9 магазинах. И если в обычные дни вы вернули бы 300 рублей, то сейчас можете вернуть от 600 до 1200. Кэшбэк будет увеличен с 2 до 5 раз. Работает все это очень легко. Вам нужно зарегистрироваться на сайте Lityshops по ссылке в описании, далее перейти в один из тематических магазинов, совершаете покупку и денежка возвращается вам обратно на баланс, откуда вы можете вывести ваши сэкономленные средства либо на карту, либо на мобильный телефон и потратить денежку на туфли новые или же на ту же кофточку. Регистрируйтесь, отслеживайте горящий кэшбэк и экономьте на всех своих покупках. Вот такие клетчатые брюки выглядят очень официально. Это такой корейский стиль. Очень многие в Корее носят подобные брюки, причем не только вот черно-белые, какие-нибудь, не знаю, там коричневые с белой полоской, зеленые с белой полоской. В общем, они любят клетку. Это один из, наверное, самых таких популярных принтов, которые там есть. Наверное, это один принт, который там есть. Здесь брюки идут на резинке. Это просто замечательно. Я считаю, это тоже от Daisy. Очень красивая пуговица, мраморная. Хороший замочек, такой небольшой. Есть карманы на брюках, но сзади их нет. И, кстати, они немного такие бархатные. Снизу все прошито. Я думаю, что эти брюки можно подвернуть. Я надеюсь, по длине они мне подойдут. И также на них можно сделать стрелки, потому что выточки здесь впереди есть. Я люблю делать стрелки, мне кажется, тогда стрелка удлиняет ногу, и ноги выглядят длиннее, стройнее. Мне кажется, брюки вообще отлично подойдут под кучу образов, и еще под жилетками они будут тоже смотреться вообще классно. Это такой красивый стиль, я просто его обожаю. И, кстати, я заказала впервые
Да, это, кстати, одни из первых брюк у меня с Shein и один из самых первых моих пиджаков. Очень много приходит ко мне вопросов в Инстаграм. Какой пиджак, какой жакет мне взять на Shein, посоветую, прям хороший. Но дело в том, что я хороших пиджаков не получала с Shein. Для меня хороший жакет — это тот, который стоит, скажем так, красиво лежит на плечах, то есть вот прям плечики выделяются, все красиво прошито, нигде ничего не заламывается, на швах особенно. И он делает просто невероятно, творит какую-то магию с своим аутфитом. И все мои жакеты из Zara, да, мне очень они там нравятся. Самое главное, что вы можете сделать для вашего жакета, это никогда его не стирать в стиральной машине, а только ручками и осторожно. Так, ну, по материалу сразу скажу, это больше похоже на кофту, нежели чем на жакет, на какой-то такой кардиган, хотя это не самый худший жакет, который я когда-нибудь получала там с Алиэкспресс, к примеру, я там заказывала себе жакеты. Здесь одна пуговица, это очень странно, я, конечно, видела это, но просто хочу сказать, что это странно. Но даже несмотря на эту одну пуговицу, я решила заказать этот жакет, потому что мне очень понравились отзывы, на многих девочках смотрелись классно они, и это не холодные бежевые, это бежевый, по-моему, мокко, он как-то так назывался, точно не вспомню сейчас. Я заказала в L размере, потому что в M размере они смотрятся куца на фигуре. Я люблю более оверсайзно, чтобы жакет был более длинный. А мне не нравится, что вот в этих всех жакетах Shein и AliExpress, то, что у них вот этот воротничок, ну, он прям не стоит. Он как-то вот как тряпочка вот так вот свисает, как салфеточка, некрасиво. Но я попробую все это отгладить, отпарить и сделать это в супер презентабельном виде. Но в любом случае, если вам понравится, как он сидит на мне, берите лучше черный все-таки цвет, более классический, потому что на бежевом, ну, сильно видно вот эти швы, которые сделаны не очень идеально. 95% полиэстер и 5% хлопка всего в нем. Здесь внутри есть прозрачная пуговица, и вообще сами пуговки достаточно симпатичные, такой немножечко закос под мрамор присутствует. И сзади этого жакета есть шлица. Ну, в принципе, не так все плохо, как могло было бы быть. Также я попробую заказать еще и другие жакеты, чтобы сделать обзоры и посмотреть, может быть, все-таки что-то хорошее есть. Но я сейчас вдруг вспомнила, что пару лет назад я заказывала жакеты из твида, и вот твид делают хорошо в Китае. Они такие прям хорошие, стоячие, красивые, но, опять же, швы там нет, тоже не идеальные. И, в принципе, эти жакеты были лучше, чем из полиэстера. И закончить я хочу на последней, самой приятной вещичке для меня, на такой хорошей ноте, на которой заканчивался каждый мой школьный день в университете. Я просто обожала приходить из учебных заведений домой, побыстрее снимать свою одежду и надевать свою любимую пижамку. И это пижамка, которую я вам очень сильно советую, потому что я уже ее померила, я прямо с таким вот нетерпением ее ждала. Она обалденная, она из 100% хлопка, безумно приятная. И это реально мое самое любимое воспоминание с всех школьных, университетских времен. Напишите, какое у вас любимое воспоминание. Но это просто нечто, серьезно. Обожала надевать пижамку, и сейчас ношу ее уже вовсю, в такие тоненькие здесь шортики, не давящие. При этом всем я заказывала специально себе размер L, да, чтобы она смотрелась вот настолько свободно на мне. И это тоже рубашка. Я обожаю домашние комплекты, которые прикрывают рукава. Я так чувствую себя намного уютнее. И здесь несколько пуговиц, кармашек есть также на рубашке. Прямо все замечательно. Мне очень понравилось вообще, в принципе, как модель выглядит на фотографиях. И мне кажется, я выгляжу не хуже в ней. Из-за того, что тематика моего канала поменялась, некоторые видео не показываются старым подписчикам, и из-за этого лучше всего переподписаться на мой канал. Но если вы подписались сегодня, то переподписываться не стоит. Спасибо вам большое за это небольшое действие. И, конечно, у меня еще есть второй канал, вы можете подписаться на него. И давайте сегодня вечером встретимся в моем инстаграме. Я вас очень сильно люблю, мечтаю, действуйте, никогда не останавливайтесь. И всем пока-пока!